партии приходит хлопец, приходит, слушай, запиши меня в КП. Говорит, товарищ, у нас тут не КП, у нас КПСС. Да нет, я в СС уже был, запиши меня в КП. Так. Далее, мы все-таки с вами находимся на Петроградской стороне, где благодаря в братской Канаде стоит по... Вы знаете, что это братской к нам Памятник Тарасу Григорьевичу Шевченко По этому случаю игра будет из Тараса Григорьевича о москалях. Не ми подрое рабы, Педнишки царские, лакей, капрала пьяного. Не вам, не вам, вмереженный леврей, узорчатый леврей, доносчики и фарисеи за правду присвятут стать и за свободу разбинать, а не любить вы учились брата ородесуетный, проклятый, коли ты выдохнешь, коли ты когда-то коли діжде. Мося ми Вашингтона с новым и праведным законом. А дежде мой таки колысь. Стихотворение называется «Львовь». К слову сказать о Тарасе Григорьевиче. После войны львовские издания Тараса Григорьевича НКВД изымало, поскольку там такие стихи, которые... Но мы даже не знаем и знать не можем. То есть все издания, которые мне, например, попадались в и по намове, и по-русски, все-таки вот приглашены вот такие самые жесткие, а есть у него и пожестче, гораздо что касается москалей, жених Иляв. Так, давайте следующий эпиграф. Да? В 1946 году в Польше в Мюнхене издавалась такая газетка «Слово польское». Она, газетка, она такая была польско-украинская, как неудивительно. И вот анонимный автор в 1946 году писал следующее: «Когда говорят антибольшевистский блок угнетенных народов» то мыслят блок антирусский. Не в большевизме суть. Она лежит в другом, а именно в опасном русском империализме, который извечно угрожал полякам и украинцам, обоим нашим народам. И поэтому наша борьба должна направляться не только против большевизма. Время Дергаев, да? но против всякой империалистической России. России большевистской и царской. России фашистской и демократической. России по-русской пан и панславянской. России буржуазной и пролетарской. России верующей и атеистической. России Милюкова и России генерала Власова вообще против России, которая уже сама по себе синоним империализма. Так, следующий еще из игр. А это Василий Васильевич Розунов в 1909 году писал об украинцах. Хохо и хохлушка остаются и навсегда останутся дорогими, милыми фигурами в русском изображении и представлении. Но нет хохладской истории, как и хохладской политики. Как, Хо как и хохладская политика навсегда останется главой купленного театра, а не серьезным зрелищем. Великий бога вывел малорусский народ на общерусский путь жизни, сознания и говора. 嗯。Mm.